одно и то же. Нам же нравится одно и то же. Смотреть в окно, искать людей прохожих. Одно и то же. Нам же нравится одно и то же. Смотреть в окно, искать людей прохожих. Я знаю, как-нибудь мы перестанем ссориться. Я верю в невозможное. Учась ошибки прошлого, так несложно, но, пожалуйста, давай сейчас останемся. Как на небе линии твоего и моего имени. Одно и то же, нам же нравится одно и то же. Смотреть в окно, искать людей похожих. Одно и то же, нам же нравится одно и то же. Искать людей прохожих. А, это было для вас. Спасибо. Спасибо, мои хорошие. Могу поставить очень хорошую историю. А, Джулия Грау, да, наверное, классно. Спасибо. Это для вас. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо, спасибо. Кстати, как думаете, если я буду вести периодически всякие разные такие певческие посты выставлять, думаете, зайдет? Если я буду петь. Я просто сейчас учусь петь и учусь играть на пианино. Но на пианино пока что я научилась играть этот... Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Спеть что-нибудь еще? Ну, давайте... Разбиваемся по делу, земля разбивается пополам. Давайте заново. Мы разбегаемся по делу, земля разбивается пополам. Сотри меня, смотри в меня, останься, прости меня за слабости, за то, что я так странно и отчаянно люблю. Вздох сожаления на губах, зависли в неправильных городах. Звонки телефонные под луной, границы условные, я с тобой. Смотри меня, смотри в меня, останься.
Мы разбегаемся по делам, земля разбивается пополам, вздох сожаления на губах, зависли в неправильных горах. Я сейчас заплачу. Спасибо большое за ваши комплименты. Мне очень приятно. Кузя, вернись, пожалуйста. Я здесь. Кузя, почему Кузя? Какая я вам Кузя? Я так поняла, трафик скачет, что ли? Я не знаю. Блин, спасибо, спасибо. Мне очень приятно. Мы разбегаемся по делам, земля разбивается пополам. Это Земфира поет. Мы разбегаемся. Классно, спасибо. Искала тебя годами долгими, искала тебя ночами долгими, ночами долгими, в журналах, кино, день, когда нашла, с ума сошла. Ты такой, как во сне, такой, как в альбомах, где я рисовала тебя гуашью. Дальше были звонки, немые слезы, не рвы слезы, любовь. И каждый ночью... Блядь, сейчас опять, вы знаете, день сумасшествия. Причем я без... Короче, я без сопровождения песни пою лучше, чем когда я пою, знаете, когда я пою с сопровождением, потому что там такое себе дерьмовенькое сопровождение. Подстраиваю голос. Я искала тебя годами долгими, искала тебя дворами темными, в журналах, кино, среди друзей, в день, когда нашла, с ума сошла. Ты совсем как во сне, совсем как в альбомах, где я рисовала тебя гуашью. Дальше были звонки, ночные больше слезы, нервы, любовь. И стрелки в Польше день, темно не мои, старые зазнобы куришь каждые пять. Мы устали оба, ты совсем как во сне, совсем как в альбомах, где я рисовала тебя гуашью. Годами долгими, охуенно пою, ночами темными, пошли нахуй, блядь, что мне нравится. Годами долгими, будьте мне тут еще. Ночами, чами, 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 чами.
годами долгими, горами темными, годами долгими. На чоби. Наташечка, скоро зайду в Бига, не переживай. Горами долгими. Я искала тебя. Бля, я люблю стебаться над песнями, конечно, вообще. Уродовать творчество, вот это моя любимая. Сейчас будет шедевр. Чисто на зоне баба поет. Искала тебя годами долгими. Искала тебя дворами темными. Кругло кино среди друзей в день, когда нашла, с ума сошла. Ты совсем... Без тебя ты же были звонки ночные, больше слезы, нервы, любовь и стрелки в большей дне. Исходить. Ты пьяна. Да, в говно просто. Ужировалась в говнище. Все в себя, блядь, влила просто. В жопу, там, не знаю, в глаза, блядь. Сука. Пугачёва ты ли? Конечно, это я. Как вы? Толи. Пророны москвички. Это знаешь, как это? Словно айсберг в океане. Ничего вокруг не видно. Белый свет, как белый снег. Столько подписчиков, столько много смотрит. Ага. Ты клёвая. Спасибо. Это маска у тебя, да. My new mask, Silenty Black. Обычно больше, когда на вопрос отвечаешь. Да срать мне, блин. Мой эфир, что хочу, то и делаю. Не собираюсь тут никакой задержки. Кому нравится, что я пою? Нет, мне каждый день я отвечаю на одни и те же вопросы, блядь. Я уже заебалась. Каждый день просто... Дом 2, луна, ты беременна, какой пол ребенка, когда родишь, блядь. Сука, дайте попить. Я еще и пою, между прочим, не только рожаю и дом 2 у меня. Вы че сюда пришли-то, собственно? Поболтать со мной или про дом 2 спросить? Или про Луну? Вот что вам в ответ про Луну даст? Или то, что я рожу, что он вам даст? Ничего. А то, что я пою, с вами разговариваю, ору, стебусь и угораю. Это вот, мне кажется, самое интересное. Нет? Разве не так? Дом 2. Как этот... Как галчонок из почтальонной печки. Кто там? Пойдите! Посылка для маленького пальчика! Та-та! Не хочу сейчас отвечать на вопросы про дом 2. Блин, в следующий раз отвечу. Заходите, когда будет настроение. Не нравится — уходите, блядь, на другие эфиры. Какие проблемы там? Безбородова, там, Левченко, кто там еще есть? Там до хера кого есть еще из Дом 2. Ромашов, там, Захарьяш, кого угодно, блядь. Реально. Хоть я не знаю, спрашивайтесь. Че мне еще вам рассказать? Вот что? Вот беременна, да, я уже, блин, уже целую неделю на одни и те же вопросы отвечаю, что я беременна. И че? У тебя с головой все хорошо? У меня все хорошо с головой. Но просто everyday отвечать на одно и то же, это заебало немножко. А особенно, когда отвечаешь еще бесплатно.
меня новая карьера, понимаете? Я пою, я делаю проекты, я менеджер по отбору персонала. Аналу. Привет, привет. Можно вместе посидеть, поорать. Какие песни вы любите петь? На доме 2 Безбородовой нету. Ну вот нету ее, да. Что вам еще? Какой контент вам хотите? Фотки побольше поделать вам? Фоток, может быть, каких-нибудь там, я не знаю, беременных. Что вам сделать? Ночами долгими на берегу неба. Билана на берегу неба? Билана? Я знаю, знаете, что Билана? Я ночной хулиган, у меня есть наган. Я на берегу неба не особо знаю песню эту. Красиво, ты ушла в мою нежную жизнь. Районы, кварталы, жилые массивы. Что? Только не надо этот районы, кварталы. Кстати, скоро концерт Зверева, вы знаете? Я думала, эта группа уже все вымерла, она еще, кажется, выступает. Перед Новым годом бабла надо поднять людям. Так. Обезоружена, ты слишком нужен мне. Спой песню Ебара. Роза моя, ты чайная. Отсосала мне так отчаянно. Роза моя, ты чайная. Лободу? Конечно! Лобода! Я все песни наизусть знаю. Сейчас мы Лободу споем. Какую поем песню? Выбираем. К черту любовь. 40 градусов. Революция. Парень. Или что поем-то? Какую? Да, дальше все прошло. Что? Ее любимая Лобода. Бьюти, да. Что поем-то? Смотрите. К черту любовь. Наташечка, хватит ко мне проситься в эфир уже. Суперстар, революция, случайная, 40 градусов. Парень, пуля дура. Парень? Парень! Ну ладно, парень так парень. Да к черту! Блять. Ну все, парень был пиздец. Смотрите, слушайте и отвечайте без остановок. Парень! Суперсити. Я хотела все исправить. Парень, не надо. Да все уже поздно. И черту, потом черту любовь споем. Все подруги на танцах, а я кусаю пальцы. Думаю я все только про тебя. Я. Говори со мной тише. Подойди ко мне ближе, ближе. Обними меня, как будто я уже твоя. Я уже твоя. Выключи огни. Куда?
куда теперь идти? Не идти. Эй! Парень, ты меня так сильно ранил, медленно и без правил. Ну зачем ты так со мной? Ну зачем? Парень, я готова все исправить, но твоя любовь без правил. Ты поговори со мной, поговори. Все подруги по парам, ну а я растерялась. Все стою одна, гаснут фонари, веди, гони. Подойди ко мне ближе, я тебя не обижу. Ты же так провожал глазами, мамочка, прости. Куда теперь идти? Не идти. Парень, ты меня так сильно ранил, медленно и без правил. Ну зачем ты так со мной? Ну зачем? Парень, я хотела все исправить, но твоя любовь без правил. Ты поговори со мной, поговори. Молодцы! Лучше! Парень! Парень! Ты меня так сильно ранил, медленно и без правил. Ну зачем ты так со мной? Ну зачем? Парень, я готова все исправить, но твоя любовь без правил. Ты поговори со мной, поговори. Ты поговори со мной. Так, ладно. Спасибо большое насчет голоса. Мне очень приятно. Так, по черту любовь. Хе! Come on, Эва, Йо! Я с открытыми глазами, прямо пропасть между нами и покорно вниз до дна. В чем, скажи, моя вина? Как же... Нет, давайте я перепою ее. Дай тебе перепою, пожалуйста, по-братски перепою, ладно? Перепою. А то у меня голос сел. Называется «Попела девочка». Просто в жопу связки. Все, нахрен. Зачем они тебе нужны, мне свои связки выключить? Могу. Нравится, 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 нравится я.
без ума. Мама, в нем 40 градусов минимум. Я на максимум выжжу от него. Сегодня пьяна невозможно. Невозможно. Мне уже надоело, надоело. Как носа скрипка в студию. Блять, я, кстати, думала, реально сейчас бежит сюда. Реально просто. Мне кажется, вот знаете, если я буду, если мне кажется, вот нас, вот на, мне кажется, нужно мне с Машей Кахно нужно делать группу. Просто две ебанутые бабы. Одна со скрипкой, другая просто поет. Вот реально, мне кажется, у нас из нас с Кахно получилась бы отличная бы группа. Я беременна, она сумасшедшая со скрипкой. Просто идеально. Останови музыку. Спектакль окончен. Happy end. Happy. Это не потяну пока что я. Но я учу эту песню. Я знаю, какая песня сейчас она зайдет. Особенно девкам. Я отвечу, что угнала, как чужую машину девятку я. Угнала у всех на виду, так открыто, что обалдели все. Ни за что ты имей в виду, не верну тебя бывшей владелице. Я ждала, тебя так ждала, ты был мечтой моей хрустальною. Угнала, тебя угнала, думаешь, что же тут криминального? Ждала, тебя так ждала, ты был мечтой моей хрустальною. Угнала, тебя угнала, думаешь, что же тут криминального? Слышу я вслед, у тебя ни стыда, ни совести. Но гоню я на красный след, на немыслимо бешеной скорости. И не пускай тормозя, и вернуть тебя не стараются. Ты вернется уже назад, вот как раз со мной покатается. Угнала, тебя угнала. Так, ребят, перезайду в эфир. Диндон офишал. Прикольно. Как назвать свою страницу? Просто Диндон. Просто Диндон. Презентейшн. Как ты относишься к Балтер? В смысле, как я к ней отношусь? Нормально. Я ко всем нормально отношусь. Ну, мы с ней, у нас с ней нету, у нас с ней нечего делить. Если бы она на меня наезжала, я бы тоже на нее наехала. Так. Блин, почему у меня освещение такое? У меня нос кажется, как будто я не знаю, как у Буратино. Хотя у меня не такой нос.
просто, я не знаю. Вот так вот вообще просто картоха, так нормально. Тупое освещение, ненавижу просто. Просто я потолстела, и нос потолстел. Супер, пой, далеко пойдешь. Спасибо, ребята. Надо развивать свой голос, согласна. Красивая очень, спасибо. Можешь пойти в кабаках петь. Thank you.
Когда в караоке можно, то караоке сейчас работает. Не хочешь с ней куда выходить? Просто я сегодня на этом, на релаксе. И снова седая ночь. Какая неделя беременности уже? 10-я пошла, ребят. Мне кажется, так буду пить, скоро рожу, блядь. Мне адвокат мой написал. К чему мой адвокат мне написал? Ну давай тогда вместе споем в дуэте. В плане здесь, что ли? Мне звук отстает. Ты моя нежность, ты мое чудо. Толика! Че споем? Так, ладно. Ты тоже пивун, что ли, араб? Так, Сансара. Знаешь ли ты? Знаете. О! Водил меня Серега на выставку Ван Гога. В холодных, кристально чистых глубинах далекой Антарктики обитает дикий крик. Еще такие дома. Ну, мне кажется, ты кавказцы хорошо поют. Вот этому с детства. Мы приготовили нежную. Я так пою, так чисто. Чисто как получается, чисто не получается. Я не профессиональная пивунья. Водил меня. Нет, подождите, не водил, подождите. Еще не повел. Секунду. Еще не сводил. Водил меня Серега на выставку Гога. Гог, что за Гога, блядь? Про какого-то Гогу, блядь, спела. Про грузина какого-то, блядь, песня. Бать Гог! Сейчас, секунду. Водил меня Серега на выставку Гога.